Мин-Мин. Теперь серьезно. Не нервничай. Просто объясни мне, что здесь происходит. Мой телефон разрядился. Так, понятно. И я взяла пауэрбанк, чтобы зарядить его. Чтоб зарядить. Но пауэрбанк тоже был разряжен. Тоже разряжен. И я взяла другой, чтобы зарядить и этот. Но он тоже разрядился. Этот тоже сел. И я все это подключила к розетке. Тебе не кажется, что это довольно сложно? У меня только одна зарядка. Что я, по-твоему, должна была сделать? Ты что, под последним дождем мозги промочила? Забудь. Это твой выбор, как заряжать устройство. Но как, по-твоему, это должно работать? А? Ты действительно думаешь, что это все хоть что-то зарядит? Если провод воткнут в нее же.